Глава 986. Серебрянокрылый ночной демон. Было ясно, что золотой свет Ханьли был намного быстрее серых нитей. В резких порывах ветра 3 маленьких золотых меча пронзили брюшную полость трупов. Примерно в тот же момент призрачные демонические нити прибыли перед Ханьли и собирались атаковать его. Однако Ханьли слегка вскрикнул, и вокруг него внезапно появилась семицветная полоска света. Как только нити коснулись ее, они тут же отразились. Женщина в черном, увидеть семицветную полоски света, была ошеломлена. Ханьли безучастно указал на 3 высохших трупа впереди. 3 стрелы молнии вырвались из маленьких мечей, послышались раскаты грома, и каждая молния превратилась в сеть молний и накрыла трупы. Прежде чем трупы смогли даже издать стон, молния превратила их в облака черной пыли, без возможности восстановиться. Но казалось, что трупы были бессмертны перед лицом божественной дьявольской молнии. Ханьли нахмурился при виде этого. Женщина в черном обрадовалась, увидев, как он сдерживает их, и радостно убрала световой барьер. Она подлетела и предложила: эти очищенные трупы слились со смертельной трупной ци. Боюсь, мы не сможем их убить. Нам придется использовать ограничения, чтобы запечатать их на время. Нет необходимости прилагать такие усилия, неизвестно, какими способностями обладают эти призраки. Обычные ограничительные заклинания могут не сработать. Давай их просто прикончим. Прикончим. Женщина в черном изменилась в лице, поняв, что имел в виду Ханьли. Ханьли похлопал по сумке для хранения, и оттуда вылетела полоска черного света. Сделав круг вокруг него, она уселась у него на шее в виде маленькой обезьянки, зверя плачущей души. Она проснулась от запаха трупной ци и запрыгала от восторга. Фыркнув своим большим носом, она безо всякой команды выпустила туман желтого света, который с легкостью поглотил облака пыли внутри сети молний, принося их в рот. После нескольких жадных глотков она сложила руки на животе с довольным выражением лица. Женщина в черном была ошеломлена, увидев это. В этом мире было всего несколько духовных зверей, способных пожирать призраков, но она никогда не слышала о маленькой обезьяне, способной поглощать таких могущественных призраков. Самой близкой вещью, которая пришла в ей голову, была нефритово-глазая обезьяна, но обезьяна Ханьли совершенно не была на нее похожа. Пока женщина в черном размышляла над этим, Ханьли с облегчением обнаружил, что зверь плачущей души не подвергся негативному воздействию при пожирании 3 высохших трупов. Но вместо того, чтобы немедленно убрать зверя, он поманил его, поспешно заставив его послушно запрыгнуть ему на плечо. Ханьли взглянул на женщину в черном и сказал: «Пойдем, возможно, брат Фу уже поймал призрачную иньскую лошадь». Подавив свое любопытство, она улыбнулась: «Скорее всего. Трупный волк уже был ранен тобой, поэтому он не мог бежать далеко». Ханьли ответил улыбкой, но прежде чем он успел что-то сказать, он почувствовал, как его тело задрожало. Он приглянулся с женщиной, а затем каждый из вызвал пластинку в свои руки. Ханьли вздохнул на нее и торжественно спросил: «Метка даосиста Юаня исчезла. Госпожа Чан, ты знаешь, что это значит?» «Моя метка на даосисте Юаны тоже исчезла». «Неужели что-то могло произойти за такой короткий промежуток времени?» — проговорила женщина, не веря своим глазам. «Я не уверен», — ответил Ханьли. «Возможно, что другие столкнулись с грозным врагом, или что господин Юань был небрежным и попал в ловушку ограничительного заклинания. В этом случае нам стоит спешить». «Суд по меткам, они рядом», — с беспокойством проговорила женщина в черное. Ханьли равнодушно кивнул, и они двинулись вперед в полосках света. Пролетев около 5 километров, они вылетели в довольно просторное пространство, заполненное сваями для добычи руды. Затем они замедлились и стали тщательно осматривать местность. Еще через 300 метров сваи исчезли, и перед ними предстала большая комната. В этом месте была огромная ограничительная формация, которая почти покрыла всю комнату, а в центре росло гигантское бамбуковое дерево, высотой почти до самого потолка пещеры. Внутри стояла дюжина гигантских каменных столбов, на каждом из которых был прикован черный высохший труп, точно такой же, как те 3, что Ханьли видел раньше. Но больше всего Ханьли поразил силуэт, покрытый зелеными волосами, рядом с бамбуком. Он сидел там, поглощенный жеванием безголового тела. Без сомнения, это был труп культиватора Юаня. Рядом с монстром была огромная фигура трупного волка, с которым они сражались раньше. Волк грыз что-то под своим когтем, что раньше было огромной черепахой культиватора Юаня. У нее не было ауры, что явно указывало на ее смерть. Призрачная иньская лошадь все еще сидела на макушке трупного волка. Лицо женщины в черной мантии побледнело, и она поспешно огляделась, закричав в ужасе: «Старший боевой брат Фу!». Ханьли проследил за ее взглядом и увидел 2 парящие в воздухе фигуры, завернутых в коконы из серых нитей.
Разумеется, это были призрачные демонесские нити, что они видели раньше. Однако плотность нитей была намного выше, чем у тех высушенных трупов. Из коконов то и дело доносились раскаты грома, сопровождающиеся ярким свечением. Казалось, что старик Фу и Бай Яой еще были живы. За столько короткий промежуток времени один из 3 культиваторов на средней стадии зарождающейся души был убит, а 2 других оказались в ловушке. Несмотря на это, Хань Ли сумел сохранить внешнее спокойствие, хотя на самом деле был в ужасе. Женщина в черном очень беспокоилась за старика Фу, но знала, что сейчас не время его спасать. Она взмахнула рукавом, выпустив колесо Дхармы, чтобы окутать себя световым барьером. Между тем, чудовище с зеленой шерстью не обращало на них никакого внимания и было сосредоточено на своей трапезе. У монстра донеслось потрескивание костей, когда он оторвал руку трупа культиватора Юаня и быстро сгрыз ее. Хань Ли, глядя на монстра, прищурился, активировав глаза духовного прозрения. Затем зверь плачущей души на его плече пронзительно вскрикнул, а мех на его спине встал дыбом. Он впился взглядом в монстра с зеленой шерстью, приняв позицию для атаки. Но благодаря жемчужине плачущей души внутри своего тела Хань Ли чувствовал, что обезьяна чувствовала страх, словно встретила своего заклятого врага. Чудовище услышало крик зверя плачущей души, и пиршество внезапно остановилось. Он отбросил труп и пролетел 60 метров к 2 культиваторам, а затем опустился на землю. Лицо Хань Ли и женщины в черном исказилось от ощущения его мощной ауры. Монстр с зеленым мехом просто стоял на месте, наблюдая за ними. В этот момент Хань Ли наконец смог ясно разглядеть внешность монстра. Его лицо было очень похоже на лицо обезьяны, с клыков, длиной в несколько дюймов, капала свежая кровь. Его глаза сверкали ярким серебряным светом и не имели радужной оболочки, создавая довольно странный вид. Но что особенно привлекло внимание Хань Ли, так это 2 выступа на его спине, обернутые плотью. Монстр с зеленой шерстью мельком взглянул на культиваторов и уставился на зверя плачущей души, сидевшего на плече Хань Ли. Затем на его лице появилось странное выражение, напоминающее недоумение. Когда зверь плачущей души встретился взглядом с зеленым монстром, он прыгнул на 10 метров вперед Хань Ли и изо всех сил стал бить себя в грудь, распространяя вокруг себя черный свет. В мгновение ока он увеличился до 30 метров, превратившись в злобную обезьяну, на спине которого появилось изображение злобного малинового призрака, который, казалось, двигался словно живой. Казалось, что чудовище с зеленой шерстью что-то почувствовало от превращения зверя плачущей души и поспешно отступило на несколько шагов назад. В это же время мешки с плотью, торчащие из его спины, задрожали и разорвались, высвобождая 2 трехметровых крыла, сверкавших ослепительным серебряным. Серебристокрылый ночной демон. Женщина в черном в ужасе выкрикнула его имя и побледнела. В мире смертных серебрянокрылые ночные демоны были усовершенствованными трупами, способными летать, и по силе уступали только златошерстным лунным трупам. Они были внушающими страх существами, которые, как говорилось, превосходили по силе даже культиваторов на поздней стадии зарождающейся души. Мало того, что они владели техниками ветреного и земляного элементов, они были почти неуязвимы, невероятно сильны и весьма искусны в иллюзиях и колдовстве. Когда эти мысли быстро вспыхнули в голове Хань Ли, он крепко стиснул зубы. Крылья зверя вспыхнули ярким светом, и его страх перед зверем плачущей души немедленно исчез. Он громко произнес: «Не ожидал, что ко мне придут еще люди. Прошло довольно много времени с тех пор, как у меня было свежее мясо. Вы все станете отличной закуской». Эти слова звучали так же ясно, как голос человека. Глава 987. Заклинание серебряных глаз. Услышав это, Хань Ли дернул губой и поднял руки, недолго думая. 2 маленьких меча двинулись вперед, ударив серые коконы, подвешенные в воздухе. Зная, что с этим монстром проблематично иметь дело, он планировал освободить 2 других, чтобы объединить силы, увеличив шансы на победу. Серебрянокрылый ночной демон ухмыльнулся, глядя на его усилия. Его глаза сверкнули ярким светом, и перед 2 коконами появилась большая серая рука, которая тут же схватила 2 золотых меча, прежде чем Хань Ли успел среагировать. Хотя Хань Ли был встревожен, внешне он сохранял спокойствие и приказал мечам вспыхнуть золотой молнией. С раскатом грома мечи освободились от захвата серой руки, вспыхнув золотым светом. Однако из коконов вырвался плотный поток нитей, которые тут же стали окутывать мечи, а отдельные части большой руки начали восстанавливаться. Хань Ли нахмурился и сжал руки в кулак, выпустив дуги золотой молнии со свирепыми раскатами грома. Сеть молний танцевала вокруг него. Он был похож на бога молний, чей гнев обрушился на этот мир. Зверь плачущей души смотрел на Хань Ли, не скрывая изумления на своем лице.
«Как интересно», — равнодушным тоном сказал серебрянокрылый ночной демон, «ты на самом деле разорвал мои призрачные демонические нити. Кажется, это ты уничтожил моих двойников». «Так и есть. Я удивлен, что ты способен на человеческую речь. Ты достаточно умен, поэтому ты должен знать, что сражаться со мной не в твоих интересах». Хань Ли взглянул на останки культиватора Юаня, а затем указал на призрачную иньскую лошадь, а затем холодно сказал: «Если ты отдашь мне призрачную иньскую лошадь и отпустишь двое моих товарищей, мы сразу же покинем это место». Затем испуганный гигант превратился в зверя плачущей души, а глаза призрачного изображения на его спине сверкали ярким багровым светом. Без малейшего колебания ночной демон ответил: «Раз у тебя есть это маленькое животное, я могу подумать о том, чтобы подумать разрешить тебе и твоим товарищам уйти. Ты действительно согласен?» Женщина в черном, услышав это, немного обрадовалась. На данный момент она уже призвала свое колесо Дхармы, пылающее семицветным светом. Хань Ли молчал, услышав это. «Я согласен на все эти условия, но ты...» Затем ночной демон указал пальцем на зверя плачущей души и сказал: «Оставишь этого духовного зверя здесь». Женщина в черном была очень удивлена, услышав это. «Размечтался?» Холодно улыбнулся Хань Ли. «Тогда ты можешь забыть о том, чтобы покинуть это место. Я сожру твою плоть». Морда ночного демона исказилась в злобной гримасе, а его клыки несколько раз увеличились в размерах, после чего серебристые глаза вспыхнули ярким светом. «Будь осторожны с его чарами», — раздался слабый голос старика Фу из одного из коконов. Однако его предупреждение пришло слишком поздно. Хотя Хань Ли использовал свои глаза духовного прозрения, он неосознанно закрыл их перед лицом ослепительного света. Женщина в черном была ошеломлена и тоже была вынуждена закрыть свои глаза. «Нехорошо». Невольно закрыв глаза, Хань Ли вскрикнул от тревоги. К тому времени, когда они открыли глаза, их окружение изменилось. Пещера вокруг исчезла, заменившись серой дымкой. Было неизвестно, где находился серебрянокрылый ночной демон. «Высокоранговая чарующая техника», — пробормотал Хань Ли. «Узнаем это, только проверив его силу», — сказала женщина в черном, приподняв бровь. Обеспокоенная ослабленным голосом старика Фу, она потеряла терпение и указала на колесо Дхармы, плавающее над ее головой. Оно засияло ярким светом, и оттуда вылетело несколько лучей радужного света и исчезли в дымке, не произведя никакого эффекта. Нахмурившись, она подбросила сумку для хранения духовных зверей в воздух, сделав жест заклинания. Сумка дрогнула и выпустила группу крылатых змей в тумане алого света. Каждая змея была около фута в длину, с гребнем на голове. Их тела были гладкими и полупрозрачно-красными. Пробормотав, она ударила по змее несколькими багровыми заклинаниями. Внезапно змеи открыли пасти и стали дико извергать огонь, который превратился в плавающее море пламени. Хан Ли не стал помогать ей, а воспользовался этой возможностью, чтобы осмотреть все своими глазами духовного прозрения. В тот момент, когда сформировалась 10-метровая волна пламени, серая дымка над ними внезапно дрогнула, словно порыв ветра, и сменилась туманом, черным, как смола. Серебряный свет вспыхнул из черного тумана, сопровождаемый появлением двух массивных демонических глаз. Они были длиной в 3 метра и сверкали ярким светом. Неизвестно, была ли это иллюзия или трансформация. Послышалось какофоническое хихиканье, и из огромных глаз вырвался серебряный свет, поразив море пламени. И бушующее пламя, и летающие змеи растаяли, соприкоснувшись с серебряным светом. Хань Ли был спокоен при виде этого, а женщина в черном выпустила красную полосу с встревоженным выражением на лице и несколько раз атаковала эти пронзительные глаза перед ней. Затем она почувствовала, как ее сердце ушло в пятки. Теперь стало ясно, эта техника была намного сильнее, чем она ожидала. У нее не было ни малейшей надежды сломать ее. Странное хихиканье не стихало, но теперь в нем стало больше грома, чем смеха. Со временем глаз стало больше, и каждая пара глаз обладала такой же силой, как и первые. Вскоре демонические шары наполнили небо над дымкой, окружающей их. Они внезапно засветились ярким светом и превратились в яркие полумесяцы. После этого из тумана вместе с резкими воплями послышались шаги, словно ночной злодей мог появиться в любой момент. Эти непреодолимые обстоятельства расстроили женщину в черном. Она спросила: «Брат Хань, у тебя есть способ развеять эту технику?» Если ее таинственный соратник Даосист Хань не сможет рассеять эту технику, она решила употребить большое количество сущности крови, чтобы использовать секретную технику. Вместо того, чтобы ответить ей, Хань Ли поднял руку и выпустил плотный заряд золотой молнии. Ударом грома он ударил один из полумесяцев в дымке. В момент столкновения молнии и полумесяца послышался громкий взрыв.
Почти в то же время другие глаза превратились в бесконечные потоки серебряной пыли, наполнив окружение ослепительным светом. Женщина в черном внезапно почувствовала, как земля уходит у нее из-под ног, и невольно закрыла глаза. Когда он пришла в норму, она обнаружила, что снова была в пещере без следов тумана или света. Она почувствовала большое облегчение, освободившись от чар, и сумела собраться с силами. Серебрянокрылый ночной демон стоял напротив них, у основания бамбукового стебля, оставаясь неподвижным. Однако его крылья были сложены перед ним, чтобы заблокировать плотный поток молнии, который выпустил Ханли. С потрескивающей молнией на крыльях он мрачно посмотрел в сторону Ханли. Женщина в черном теперь заметила черное зеркало в руке ночного демона. Оно не было большим или примечательным, но светилось злобным черным светом. Если бы человек посмотрел в него, он бы почувствовал, что его разум погружается внутрь. Это сбивает с толку. Ты смог найти меня внутри иллюзии. С помощью зеркала темной луны я усилил свое заклинание серебряных глаз почти вдвое. Только невероятно мощное духовное чутье могло увидеть меня сквозь эту иллюзию. Неужели ты культивировал исключительную технику духовных глаз? Сказав это, он взмахнул крыльями, стряхнув оставшуюся молнию. Услышав это, Ханли холодно улыбнулся. В полной тишине он встряхнул рукавом и выпустил несколько десятков золотых летающих мечей вокруг себя, которые собрались перед ним как золотая волна. За спиной у него послышался раскат грома, и появилась пара серебряных крыльев. Не останавливаясь на достигнутом, Ханли глубоко вздохнул и выплюнул белоснежную жемчужину, покрытую закрученным фиолетовым пламенем. Как только оно появилось, температура в пещере значительно понизилась. Серебрянокрылый ночной демон не обратил внимания на появление летающих мечей Ханли и лишь слегка удивился появлению его крыльев. Жемчужина снежного кристалла, завернутая в высшее фиолетовое пламя, однако, заставила его измениться в лице, поскольку он признал в ней серьезную угрозу. В качестве завершающего штриха Ханли хлопнул по сумке для хранения, наполнив воздух роем золотых жуков. Затем он сделал жест заклинания, вызвав вокруг себя семицветный барьер, и взмахнул рукой, призвав светящееся пурпурное зеркало в воздухе. Помимо его величайших убийственных техник, он проявил всю мощь своей давно накопленной силы. Теперь, когда он столкнулся с грозным врагом, превосходившим даже культиватора поздней стадии зарождающейся души, он не мог позволить себе сдерживаться. Глава 988. Зеркало темной луны. Женщина в черном воспряла духом, увидев, как Ханли контролирует столько исключительных магических сокровищ. Она подняла руку и вызвала маленький лазурный щит, а затем похлопала по сумке для хранения и вызвала два магических сокровища в форме бабочки. Они трепетали, словно живые. Будучи культиватором средней стадии зарождающейся души, у нее тоже было немало сокровищ, но большее количество сокровищ не обязательно давало преимущества. На использование магических сокровищ тратилось определенное количество духовного чутья, а в битве нужно было использовать духовное чувство, чтобы использовать магические техники. Количество духовного чутья, которое было нужно сохранить, зависело от индивидуальных обстоятельств. И если бы у кого-то были более сильные сокровища, но более слабые техники, они использовали бы больше духовного чутья для вызова сокровищ, и наоборот. Кроме того, чем грознее сокровище, тем больше духовного чутья требовалось для управления им. Поэтому было не так много культиваторов формирования ядра, которые могли эффективно контролировать древние сокровища. Даже те, у кого было более сильное духовное чутье, могли использовать только несколько могущественных сокровищ в битве. Одновременное использование Ханли этих сокровищ ясно показывало, насколько сильным было его духовное чутье. Но прежде чем они смогли начать свою атаку, зловещий свет отразился на лице серебрянокрылого ночного демона, а из его тела вырвалось огромное давление. Затем он метнулся вперед и ударил по земле ладонью. Прежде чем два культиватора осознали, что произошло, пещера содрогнулась, и вокруг них внезапно вспыхнуло огромное количество заклинаний. Высохшие трупы, прикованные цепями к каменным колоннам, начали шевелиться. «Нехорошо!» — тревожно крикнул Ханли. Не задумываясь, он взмахнул крыльями, оставив позади своих золотых прожорливых жуков и зверя плачущей души во вспышке серебряного света. Серебрянокрылый ночной злодей зловеще улыбнулся, и из его тела вспыхнула черная энергия. Затем он тоже исчез. На краю формации раздался взрыв, рассыпая серебряные и черные полосы в разные стороны. После взрыва свет погас, а на его месте показались две крылатые фигуры — Ханли и ночной демон. За этот короткий промежуток времени закованные в цепи трупы выпустили пучки призрачной ци. Темные лучи света вырвались из каменных столбов, образуя огромный барьер света, окутавший всю пещеру. Теперь они оказались в ловушке, из которой не было выхода.
Женщина в черном пыталась покинуть это место, увидев, что происходит, но все равно опоздала. Барьер появился после того, как она пролетела всего 60 метров. Оказавшись в ловушке, она изменилась в лице. Хань Ли при виде этого мрачно взглянул на демона. В этот момент ночной демон пылал черным светом, а вокруг его шеи и конечностей вращались сверкающие алые кольца света. Это явно были ограничительные магические инструменты. Хань Ли вздохнул и холодно сказал: «Как и следовало ожидать, ты не можешь покинуть зону ограничительной формации. Иначе почему бы еще ты остался здесь, учитывая твои великие способности? Хотя я не ожидал, что ты сможешь активировать ее без использования духовных камней». Хотя свет от заклинания исчез, черные столбы и барьер не показывали никаких колебаний. Ночной демон распахнул крылья и громко засмеялся. Эта ограничительная формация была создана специально для меня. Но мало кто из создателей заклинания мог знать, что через столько лет часть заклинания окажется под моим контролем. Теперь ты оказался в ловушке здесь, со мной. Ледяной свет вспыхнул в глазах Хань Ли, а зверь плачущей души фыркнул. Туман ослепительного желтого света вырвался из его носа на огромной скорости, чтобы схватить ночного демона. Смех ночного демона оборвался, и он внезапно взмахнул крыльями, исчезнув в мгновение ока, и снова появился возле огромного стебля бамбука. Но зверь плачущей души взмахнул головой и безжалостно последовал за ним. Ночной демон смотрел на его атаку с нескрываемой враждебностью и взмахнул крыльями, внезапно выпустив бесчисленные лучи света, направленные на желтый туман зверя плачущей души. Неожиданно желтый туман не смог заблокировать свет, несмотря на его врожденные свойства сдерживания призраков. Хотя Хань Ли знал, что серебрянокрылый ночной демон был необычным усовершенствованным трупом, от этого его сердце дрогнуло. Серебрянокрылый ночной демон, увидев, что его атака была эффективной, слегка расслабился, усмехнувшись. Его тело размылось черным светом, и вновь появилась над зверь плачущей души. Затем он раскрыл пасть, выплюнув сияющую черную энергию, словно намереваясь атаковать зверя. Однако он внезапно услышал громкий гул над собой и удивленно поднял голову, вместо этого выпустив черный свет изо рта вверх и ударив в золотое облако шириной 3 метра. Это были золотые прожорливые жуки Хань Ли. Когда Хань Ли использовал движение молнии, жуки остались на месте. Теперь, когда рядом с ними появился ночной демон, он тут же приказали им атаковать. Черный луч был трупной ци, которую ночной демон культивировал в течение многих лет. Она была не только невероятно мощной и холодной, но и содержала в себе трупный яд. Золотые прожорливые жуки обычно были устойчивы к яду и другим воздействиям, но при контакте с этим светом жуки начали падать с неба. Они уменьшились в численности в 3 раза всего от одного удара. Остальные рассеялись, не рискуя быть сосредоточенными в одном месте. В этот момент зверь плачущей души предпринял еще одну атаку, выпустив новый поток желтого тумана, фыркнув носом. Затем ночной демон спокойно взмахнул крыльями и снова появился на расстоянии 30 метров, уклоняясь от желтого тумана. Затем вспыхнул серебряный свет, и на том месте, где стоял Хань Ли, послышался гром. Хань Ли внезапно появился в другом месте. Он безмолвно махнул рукой, и его летающие мечи метнулись в ночного демона золотой волной. Пурпурное зеркало, кружившееся над его головой, сверкнуло ярким светом и выпустило фиолетовый луч вслед за ними. Тем временем он украдкой встряхнул рукавом, выпустив красную полоску света. Сделав это, он взглянул на золотых прожорливых жуков, лежащих на земле. Их крылья внезапно зашевелились, и они снова поднялись в воздух к большому облегчению Хань Ли. Однако они оказались довольно ослабленными от предыдущей атаки. Кроме того, женщина в черном воспользовалась этой возможностью, приказав 2 белыми нефритовым бабочкам атаковать. 2 нефритовые бабочки вспыхнули белым светом, а затем расширились до размеров человека. От быстрых взмахов крыльями перед женщиной возник торнадо, и она сделала жест заклинания. После заклинания торнадо превратилась в 2 белых драконов, которые с невероятной силой набросились на ночного демона. Ночной демон при виде такого количества атаки лишь зловеще улыбнулся. В одной руке он держал зеркало темной луны, а другой вызвал шар света размером с кулак. Шар был серым, но в нем было холодное безмятежное сияние. Он холодно посмотрел на атаку, которая должна была поразить его первым, и хлопнул в ладоши. Серый шар тут же исчез в зеркале, а вскоре после этого из зеркала вспыхнуло черное сияние, и оттуда вылетело бесчисленное количество световых шаров, которые быстро слились воедино. В мгновение ока образовался шар света радиусом 10 метров, в центре которого был серебрянокрылый ночной демон. Приблизившись к шару, меч яростно атаковал. С мягким ударом огромная сфера лопнула, как пузырь, разбившись на множество мелких шариков.
Золотой свет пронесся мимо ночного демона и вспыхнул в тот момент, когда несколько десятков летающих мечей разрубили его на бесчисленные кусочки. После этого его мечей вылетели из множества маленьких шаров света поблизости. При виде этого сердце Хань Ли наполнилось тревогой и сомнениями. Он не мог убить ночного демона только своими летающими мечами. Как и ожидалось, произошло нечто невероятное. Маленькие шары света собрались вместе и превратились в еще один огромный шар. Уничтоженный ночной демон внутри него восстановился. Хань Ли нахмурился. Затем пурпурный луч света и два ветреных дракона атаковали демона, но произошло то же самое. Серебрянокрылый ночной демон смотрел на культиваторов с ледяной улыбкой, но не предпринимал никаких действий. Скорее, он просто ждал, когда шарики света вспыхнули из зеркала в его руке, заставляя окружающий его свет становиться еще сильнее. На лице Хань Ли появилось серьезное выражение. Хотя он не знал, как работает этот цветовой барьер, дела были плохи. В ужасе женщина в черном мгновенно произнесла заклинание жеста и приказала драконам начать новую атаку. Они легко разрушили световой шар вместе с иллюзией ночного демона еще раз, но на этот раз драконы ветра не отступили после первоначальной атаки. Вместо этого его челюсти раскрылись и выпустили бесчисленные лезвия белого ветра во всех направлениях, не позволяя шарам света восстановиться и разрушая их на еще более мелкие кусочки. Какие-то драконы сражались с световыми шарами таким образом. Хань Ли должен был добавить свои летающие мечи в эту атаку. Однако вместо этого он прищурил свои глаза, испуская из них мерцающий синий свет, и стал за всем наблюдать. Глава 989. Разрушение света. «Останови нападение!» — крикнул Хань Ли женщине в черном. «Твои драконы значительно ослабли». По правде говоря, ей не нужно было это предупреждение, поскольку уже чувствовала, что что-то не так. Услышав Хань Ли, она сразу же сделала жест заклинания. Ветреные драконы прекратили атаковать ветром и отлетели подальше. Когда драконы свернулись в воздухе, стало ясно, что их размер уменьшился почти вдвое. Ветреные клинки неоднократно раскалывали шары света, но как только драконы ушли, они снова слились воедино. Огромный шар теперь также достигал ширину в 100 метров, занимая почти треть пространства внутри ограничительной формации. Серебрянокрылый ночной демон вновь появился в шаре света с холодной улыбкой на лице. Хань Ли вздохнул, вспоминая, что видел это в прошлом, когда сражался против Вен Тиньжэня, ученика архиепископа 6 путей в области моря рассеянных звезд. Он использовал своеобразное сокровище, искажая его в пурпурном облаке, не давая Хань Ли ранить его своими летающими мечами. Хань Ли пришлось использовать властную мощь иньского дьявольского расщепления, чтобы прорваться сквозь облако и отрубить руку Вэн Тиньжэня. Способность, которую использовал серебрянокрылый ночной демон, был такой же по своей природе, но явно гораздо более мощной. Хотя с тех пор Хань Ли занимался культивацией, и у него не было времени создать еще одно иньское дьявольское расщепление, но у него были другие техники, которые могли произвести подобную тираническую силу. Жаль, что он не мог создать формацию золотых мечей из его облачных бамбуковых мечей, иначе бы демона наверняка пришел конец, независимо от того, насколько странной была техника. Размышляя над этим, ему на ум пришел план. Он глубоко вдохнул и похлопал по сумке, вызвав алый талисман к себе в руку. На его поверхности блуждали талисманные иероглифы с изображением огненного дракона. Это был талисман подчинения души, который Хань Ли изготовил из души дракона алого пламени после того, как он завершил веер 3 огней, и это была причина, по которой Хань Ли опоздал на встречу с остальными у входа в долину Тысячи ядов. Поскольку у него уже был опыт в изготовлении такого талисмана, теперь он стал намного сильнее и мог производить еще больше энергии. Ударив талисманом по своему телу, он вошел в него, после чего над ним появилось иллюзорное изображение дракона. Тело Хань Ли засветилось алым светом, и вылезли алые чешуйки, а его головы выросли рога. В одно мгновение он завершил половину трансформацию дракона, и его магическая сила достигла пика средней стадии зарождающейся души. «Господин Хань!» «Го!» Увидев эту трансформацию, и женщина в черном, и ночной демон вскрикнули в шоке. Когда ночной демон почувствовал быстрый рост культивации Хань Ли, улыбка исчезла с его лица. Затем Хань Ли сделал жест заклинания руками, и десятки летающих мечей, окружавших его, начали вращаться на высокой скорости. Зазвенев в воздухе, они размылись, превратившись в 6 собственных копий, а затем их стало все больше и больше. Сотни золотых световых мечей собрались вместе, вспыхивая светом палящего полуденного солнца. Когда вспышка исчезла, над регенерирующим шаром света ночного зверя материализовался гигантский 30-метровый меч, выпустив поразительное давление, которое удивило даже демона.
Сформировав огромный меч, Хань Ли указал на жемчужину снежного кристалла, заставляя ее выстрелить в меч полоской пурпурного света. В это же время он активировал технику на гигантском мече, мысленно отдав приказ. Прозвучал страшный взрыв, потоки молнии, толщиной с человеческую руку, покрыли поверхность меча, обвиваясь вокруг него переплетающимся сиянием с раскатами грома. Затем жемчужина снежного кристалла приблизилась к рукояти меча. Во вспышке пурпурного света жемчужина слилась с мечом. Вскоре на рукоятке вспыхнуло фиолетовое пламя, которое постепенно распространилось по лезвию, сливаясь с золотой молнией. Выражение лица ночного демона стало мрачным при виде этого. В настоящее время огромный шар света увеличился почти до половины площади внутри барьера, заставляя их медленно отступать. Когда гигантский меч завис в воздухе, и женщина в черном, и ночной демон ожидали увидеть, что произойдет, затаив дыхание. Даже культиватор на поздней стадии зарождающейся души не выдержал бы такой удар. «Уничтожить», — приказал Хань Ли. Гигантский меч загрохотал, а затем ринулся вниз, сверкая ослепительной золотой аурой. Еще до того, как меч врезался в шар, его поверхность задрожала от его огромного духовного давления. В одно мгновение оружие поразило гигантский шар и полностью уничтожило его мощными вибрациями духовного давления. Как только свет от удара исчез, шара света больше не было видно. Что касается ночного демона, он появился неподалеку от того места, где только что находился, глядя на огромный меч с мрачным выражением. Ночной демон не осмеливался проверить мощь огромного меча и сбежал, используя крылья. Однако зеркало темной луны в его руке перестало излучать какое-либо сияние, поскольку шар света был полностью разрушен, без возможности регенерации. Пока демон думал, что делать дальше, он вдруг услышал резкий вой ветра, и в 3 метрах позади него внезапно появилась красная линия, которая вот-вот могла пробить ему затылок. Будучи монстром, обладающим силой на уровне поздней стадии зарождающейся души, он легко мог почувствовать атаку своим духовным чутьем. Хотя атака стала неожиданностью, он просто сложил свое крыло и заблокировал его. Бабах! Как только красная линия врезалась в его крыло, она внезапно загорелась огромным огненным шаром. Вскоре он обнаружил, что огненный шар не представлял для него большой угрозы, и тревога быстро исчезла. Но как только пламя исчезло, красной полоски тоже не было. Не успел он подумать об этом, как перед ним раздался гром. Огромный меч летел в его направлении. Кроме того, над демоном внезапно оказались ветреные драконы. По команде женщины в черном он распахнули свои пасти, выпустив густой поток ветровых клинков. Ночной демон тут же отбросил все мысли о преследовании и выставил перед собой зеркало темной луны. Затем он торжественно протянул руку к мечу, собрав 2 шара призрачной демонической нити. Каждый из них был диаметром в 3 метра и двинулся заблокировать оружие. Конечно, ему пришлось принять эти меры, хотя он хотел проверить силу меча. Между тем его крылья выросли вдвое и превратились в серебряный купол над головой, легко отталкивающий ветреные клинки. В момент столкновения шаров и меча прогремел взрыв. Меч пронзил одну из шаров с большой силой, но он был явно ослаблен от удара и был заблокирован 2-м шаром. Но как только меч столкнулся со 2-м шаром, внезапно появилась красная линия, направившаяся в грудь ночного демона. Нет. Сердце монстра дрогнуло, и он поспешно выдвинул руку вперед, но было слишком поздно. В какой-то момент игла пробила зеркало темной луны, в результате чего оно вспыхнуло вспышкой черного света, впоследствии он смог быстро поймать иглу. «Как ты посмел уничтожить мое зеркало?» Тело ночного демона дрогнуло, а лицо исказилось от ярости. Игла, которую он держал в руке, горела красным, как раскаленное железо, хотя он полностью игнорировал это. Цель Хань Ли состояла в уничтожении зеркала и была довольно простой. Поскольку иметь дело с этим сокровищем было весьма проблематично, он решил уничтожить его. Хань Ли чувствовал себя немного сбитым с толку яростью, которую оно демонстрировало, но он не собирался прекращать свои атаки. Он сделал жест заклинания, и тусклый гигантский меч разделился на части. Почти 200 световых мечей мгновенно создали огромную сеть и безжалостно сразили ночного демона. Если бы он осмелился использовать крылья, чтобы заблокировать удар, мечи раскололи бы ночного демона на части, поскольку они были закалены золотой эссенцией. Между тем, жемчужина снежного кристалла крутилась в воздухе, выпустив несколько огненных шаров размером с кулак, которые полетели к ночному демону. Но как бы он ни был взбешён, он не мог позволить себя обмануть атаками Хань Ли. Взмахнув крыльями, он переместился в другое место и взглянул на него яростными, налитыми кровью глазами. С чистой ненавистью в голосе демона сказал: «Я не хотел тратить силы и хотел использовать иллюзии только для того, чтобы справляться с тобой, но не более. Я лично извлеку твою душу и растяну удовольствие, пока буду пожирать ее.
Его тело размылось еще раз, а затем появилось над головой трупного волка. Молча опустившись ему на спину, он взмахнул крыльями, создав барьер желтого света. После этого он упал в землю, прихватив с собой волка. Земляное перемещение. Хань Ли нахмурился при виде этого и указал на свои магические инструменты. Земля задрожала вместе с ограничительной формацией вокруг них. Она засветилась желтым светом и выпустила черную ци, а затем послышался душераздирающий вой демона. Женщина в черном изменилась в лице и перевела взгляд на Хань Ли, а затем на заклинание внизу. Немного поколебавшись, она прикусила губу и направилась в сторону коконов. По пути она подняла руку и выпустила магическое сокровище в форме ножниц. Оно светилось ярким светом. Глава 990. Затенение ветреных потоков. Женщина в черном выпустила пару прозрачных золотых полос света, явно намереваясь освободить старика Фу от кокона призрачных демонических нитей. Хань Ли нахмурился. Он мог их спасти, но они были слишком далеко. Бабах! Земля вдруг вздыбилась перед коконами, и оттуда появился зеленый силуэт. Затем он ударил по воздуху красной рукой, выпустив несколько когтеобразных полосок, блокируя путь золотым полоскам. Хань Ли и женщина в черном ожидали увидеть ночного демона, но когда свет погас, они были полностью потрясены. У зеленого силуэта была голова волка, человеческое тело и алые глаза. Это был гигантский трупный волк, но он принял человеческий облик каким-то неизвестным способом. Он с неприкрытой злобой смотрел на женщину в черном. Хань Ли заметил, что призрачная инская лошадь исчезла. Могла ли она остаться над землей или скрыться в другом месте? Подумав об этом, он активировал свои глаза духовного прозрения и посмотрел вниз. Его лицо исказилось от тревоги, и он поспешно закричал: «За тобой!». Затем он щелкнул пальцами, выпустив полоску лазурного света в сторону женщины в черном. Услышав его, она почувствовала, как ее сердце задрожало, но она мгновенно среагировала, указав на маленький лазурный щит перед собой. Позади нее показалось нечто мутное, поэтому она тут же сосредоточила всю свою магическую силу в парящем выше колесе Тхурмы. Колесо Тхурмы стало сверкать ярче, усиливая ее защитные барьеры своим семицветным светом. Как только она усилила свою оборону, позади нее мелькнул золотой силуэт. Это был серебрянокрылый ночной демон, он подвергся массивной трансформации. У него больше не было своего зеленого меха, вместо этого он был покрыт бледно-золотыми чешуйками. Его серебряные крылья теперь сверкали лазурным и белым светом. Даже у его блестящих серебряных глаз появилась едва заметная золотая радужка. Но самое удивительное было то, что он больше не выбрасывал трупную ци из своего тела. Скорее, у него вообще не было ци, словно он был бездуховным существом. Появившись, ночной демон поднял руку, и она увеличилась в размерах. Его угольно-черные когти вспыхнули золотым светом, а затем ударили по женщине в черном, но маленький лазурный щит бросился ей на защиту. Как только щит появился, он в несколько раз увеличился в размерах и засверкал ярким светом, демонстрируя духовную силу. Ночной демон, однако, не обратил на это внимания. Коготь золотой светящейся руки прошел сквозь защитную силу щита, словно ее не существовало, и переместился на защитный барьер женщины. Прозвучал взрыв. Светящиеся когти дрогнули на мгновение, а затем пробили защитный барьер. Коготь вонзился в грудь женщины в черном и попал в сердце со звуком рвущейся плоти. Сердце Хань Ли ушло в пятки при виде этого. Как только труп приблизился к ней, катастрофа была неизбежна. В этот момент его лазурный меч Ци прибыл издалека, но демон поглотил Ци меча, взмахнув крыльями. Однако действия Хан Ли не были напрасными. Эта задержка позволила женщине спасти себя. Красный свет вспыхнул на макушке ее головы, после чего появилась зарождающаяся душа с дюймовым мечом в руках. Как только она появилась, она переместилась на 30 метров от демона с ужасом на лице. После серии телепортаций ей удалось сбежать. Серебрянокрылый ночной демон зловеще ухмыльнулся, отшвырнув труп женщины в сторону, снова исчез. Затем слабый силуэт появился рядом с зарождающейся душой и выплюнул сети серых нитей, захватив зарождающуюся душу в тот момент, когда она снова собиралась телепортироваться. «Пожалуйста, спаси меня». Ее зарождающаяся душа громко кричала и пыталась использовать свой меч, чтобы пробиться сквозь сеть, но без тела у него не было силы, и ее удар был отражен. Ночной демон не дал женщине другой возможности. Он потянулся к зарождающейся душе, и серая рука выхватила ее из сети. Затем в одно мгновение серый кокон длиной в фут обрел форму и поднялся в воздух. Когда фигура ночного демона стала полностью видимой, он перевел взгляд с кокона на Хань Ли и издал леденящий кровь смех. «Я думал, что ты попытаешься спасти ее, но, похоже, ты не такой самоотверженный, как я думал», со спокойным выражением на лице Хань Ли равнодушно сказал: «Я бы спас ее, если бы мог, но разве от этого я бы не угодил прямо в твою ловушку?»
Теперь ты можешь убрать эту огромную сеть. Значит, это не совпадение. Ты можешь видеть сквозь мои иллюзии, с удивлением произнес ночной демон. Огромная серая сеть появилась в 30 метрах над ним. Было неизвестно, какую технику он использовал, чтобы чудесным образом скрыть ей. Если бы не хорошо развитые глаза духовного прозрения Хань Ли, он бы не смог увидеть эту ловушку своим духовным чутьем. Но даже если бы он не обнаружил сеть, он все равно, вероятно, не стал предпринимать меры по ее спасению. Новая форма серебряно-крылого ночного демона была действительно странной. Его ветреные техники перемещения были гораздо более мощными, как будто он достиг стадии затенения ветреного потока. Если бы не глаза духовного прозрения, Хань Ли бы не смог обнаружить его. Кроме того, его удар смог легко пробить оборону женщины в черном, что привело Хань Ли в ужас. Демон холодно фыркнул и поднял руку, подзывая трупного волка. Тот немедленно подлетел к нему, а затем злобно уставившись на Хань Ли. Однако снизу раздался вой, и зверь плачущей души начал бить себя в грудь, демонстрируя свою мощь. В их последнем сражении зверь плачущей души не двигался, следуя указаниям Хань Ли. Он мог только наблюдать за битвой и чувствовал себя подавленным из-за бездействия. Теперь, когда трупный волк прибыл, он безоговорочно обнажил свою мощь. Волк мгновенно изменился в лице, демонстрируя ужас перед зверем плачущей души. Серебрянокрылый ночной демон при виде этого угрюма выплюнул серую жемчужину, а затем бросил ее в пасть трупному волку. Волк, проглотив таблетку, начал испускать серию трупную ци, а его страх был подавлен. Хань Ли воспользовался этой возможностью, чтобы рассмотреть лазурный щит женщины в черном. Без хозяйки щит потускнел и завис в воздухе. Хань Ли нахмурился при виде этого и перевел свой взгляд на светлые золотые чешуйки на теле ночного демона. Выражение его лица внезапно зашевелилось, когда что-то пришло в голову. Серебрянокрылый ночной демон поднял голову вверх и издал продолжительный вой. Его тело размылось и исчезло на ветру. Трупный волк прорычал и выплюнул поток трупного пламени на зверя плачущей души внизу. Зверь, недолго думая, выдохнул облако желтого тумана из носа. Волк разделился на несколько копий и стал кружить вокруг зверя плачущей души, не осмеливаясь прикоснуться к туману. Кроме того, хотя зверь был гораздо более проворным из-за своего меньшего размера, волк не смел поспешно приближать к нему. Зверь плачущей души выдохнул больше света, ловко превратив желтый туман в защитный барьер вокруг себя, а затем с дикой яростью замахал кулаками. Учитывая гигантскую форму зверя плачущей души, его кулаки покрывали большую площадь и обладали огромной силой. Один удар уже мог нанести волку серьезный ущерб. Какое-то время два зверя оказались в тупике. Тем временем серебрянокрылый ночной демон и Хань Ли периодически размывались в воздухе. Дуги молнии скручивались со спины Хань Ли, и гром гремел без конца, когда он перемещался с места на место. В одно мгновение он очутился в западном углу, в другое — в самом восточном. В другом он был на самой вершине, а затем всего в 10 метрах над землей. Серебрянокрылый ночной демон использовал неизвестную технику, чтобы стать почти бессмертным. Он был в состоянии неустанно преследовать молниеносные движения Хань Ли. Вскоре Хань Ли обнаружил, что с ним довольно трудно справиться. Техника ветреного перемещения ночного демона была намного быстрее, чем его собственная, и с течением времени разрыв между ними только сокращался. На данный момент ночной демон появился сразу же, как только Хань Ли переместился. Когда фигура Хань Ли снова размылась, он не сразу стал перемещаться. Вместо этого он указал на жемчужину снежного кристалла перед собой и заставил ее вращаться, немедленно выпустив море фиолетового пламени вокруг себя. Затем вокруг него вспыхнули десятки маленьких золотых мечей, создав вокруг него барьер из световых меча шириной более 30 метров. Со всей этой подготовкой он посмотрел на место в 20 метрах от себя. Воздух там исказился, после чего показался слабый силуэт. Пурпурное пламя и золотой свет меча окружили ночного демона. Хань Ли поднял руку и грянул гром. Плотный разряд молнии обвился вокруг его руки, превратившись в молниеносного питона. Ночной демон испугался, как только понял, что происходит, и чешуя на его теле засверкала золотым светом. Вскоре вокруг него появился ослепительный золотой барьер. Какое-то время звучали оглушительные взрывы, когда вспыхнули ярким светом огни мечей, пурпурное пламя и молния, полностью обрушив свою мощь на золотой барьер ночного демона.